уже просто, привыкаешь к хорошему вообще. Вот, а потом нет, что делать с этой штукой, которая ничего не будет? Поэтому там мастера из России, скорее всего, вот, в принципе, вряд ли не находится. Скорее всего, там вообще ничего не видно. Если говорил, что это... Видим, здесь человек из области приехал, первым делом Кудрявский, а потом бутылок берет, по него товара не будет. И не поедет плохо. И не поедет.